Сегодня в Минске снова заседает так называемая трехсторонняя рабочая группа по урегулированию конфликта. Как ни странно, но как раз после кровопролития, подрада и скандального голосования за так называемый особый статус Донбасса в Донецке произошел переворот. По сообщениям сепаратистских СМИ так называемого председателя Народного совета ДНР, Андрея Пургина боевики бросили за решетку. Главой парламента стал Денис Пушилин, который, собственно, и представляет вымышленную республику на переговорах в Минске. Новый глашатый Кремля уже выступил с обращением. Они готовы отвести тяжелое вооружение. Мы прекрасно понимаем, если техника калибром до 100 мм будет отведена от линии соприкосновения, то это, по сути, будет означать окончание войны. Похоже, Кремль действительно решил впихнуть террористический анклав назад в Украину. Ясное дело, на особых, выгодных Путину условиях. Да и для Запада главное, чтобы под боком не стреляли. Президент Франции Франсуа Оланд уже заявил, он за отмену санкций Евросоюза против России в случае успешного урегулирования ситуации на Украине. Тем более, Старый Свет сейчас переживает настоящее нашествие нелегальных мигрантов, которые блокируют вокзалы и буквально захватывают поезда. А после крушения корабля сирийскими беженцами в Средиземном море и фотографии погибшего мальчика, которая потрясла мир, тема мигрантов стала номер один в рейтинге проблем Европы. Абсолютно сейчас в Германии нету теме, это занимают все полосы газет, это занимают все новости и ощущение, что украинская война, что ее вообще уже нет, что Путину это очень выгодно, потому что никто уже не смотрит в Украину. Украина в глазах европейцев утонула в смуте политических междуусобиц. И брошенная под Верховной Радой якобы граната дает нужную для Кремля картину гражданской войны в Украине я переконан, что це прямо спланована акція. Неважливо кем. Не важливо, что есть замовник, важливо, что есть выполнитель. Экс-министра аграрной политики Игоря Швайку подозревают в организации столкновений. Но по его версии кровопролитие допустили наши спецслужбы с указания сверху. Вот тут милиция, а вот тут оперативная. И они всегда поруч. И СБУшники поруч, и милиционеры поруч. Ну, ми їх обличчя знаємо. Ми ж знаємо цих людей. Ми знаємо один одного давно. Вже І якщо є задача не допустити провокації, то вони труться біля тебе, і вони, в принципі, бачать, як ти руку в кишеню тянеш. Уже в четвер печерський суд буде рішати судьбу політика: посадіть в СІЗО і залишити на подпіски. Я абсолютно до цього готовий. Мені, мені мені єдине, що шкода е, кохану жінку, рідну сестру, там найближчі оточення, які дуже сильно переживають цього приводу. Але я до цього ставлюсь глибоко філософськи. Правда, своєї відповідальності за чотирьох погибших і сотню ранених Швайка не ні Не, Я не відчуваю за собою провини. Мене намагаються наздогнати, що ти піди подивись в очі матері тих солдатів, які були. Але даруйте, я в першу чергу зацікавлений, що бився був знайдений. Болі 130 тридцять раніних і вже 4 погівших. Фактично цірак в центрі Києва. Подозреваемого милиция поймала в тот же день. У нас установлено порядка 20 людей, которые так или иначе участвовали в этих заворушениях. Для нас принципиальная позиция каждого из них привлечь к адекватной мере ответственности. В тот же вечер к народу обратился и сам президент. В сотни раз больше, когда украинские бойцы, украинские герои дают свое життя, защищающие мир и спокойствие граждан вид провокации, забавок, хитченьших политических геечек. Но почти через неделю после происшествия у общества только прибавилось вопросов. Заявления очень противоречивые. Сначала говорят граната, потом говорят, что есть поражение болтами, гайками и всеми там рубленной проволокой и всем остальным. То, что делается на самодельных взрывных устройствах, когда на них наматывается. Ну, это говорит нам о чем? Что как минимум могло быть несколько взрывных устройств, которые взрывались. Например, граната и самодельное взрывное устройство. Правильно, это могло быть не граната, а просто самодельное устройство. Версий много, они должны быть отработаны. Много противоречий наводит на мысль. Власть что-то не договаривает. При подозреваемом нашли чеку и гранату РГО. По версии следствия, именно такую лимонку парень бросил в ряды нацгвардии. Но у экспертов есть сомнения. Тщательно проанализировали видео из Подверховной Рады. И мы знаем ответы на многие вопросы, которые будоражат общество. Дымит или не дымит, да, центральный вопрос украинской революции. А была ли граната? И если была, то какая именно? Бойцы АТО сразу начали экспериментировать. В вашей УАЗе граната РГН. За тактико-техническими характеристиками она очень схожа на гранату РГО. Воин спускается в окоп и бросает гранату. Дыма не видно. Чтобы привести гранату к бою, надо вытащить чеку. Не надо. Почему? А это еще одно видео с такой же гранатой. И тут она и дымит. Так где же правда? На самом деле граната типа РГО или РГН может как дымить, так и нет. Сейчас очень много в интернете ходят обсуждений на этой теме. Может ли дымиться такая граната? Она может дымиться, может не дымиться. На самом деле может. Важнее другое. РГО если бы она взорвалась, то пострадавших было бы намного больше, не 100. И травмы были бы посерьезнее. Меня смущает э, другое, что даже если это был РГН, упав вот так за несколько метров за спинами гвардейцев, она бы, по идее, должна дать более сильное поражение, да, то есть, чем э, то, что мы видим. Потому что после подрыва гранаты в трех метрах сзади на бетонном покрытии, вот так ускакает вот на одной ноге. Как бы такое. Им посечь ноги должно было бы гораздо сильнее. Эксперт подсказывает, самый простой способ проверить, была ли это действительно граната. Ну, в любом случае там должна быть какая-то выбоина, воронка, потому что граната достаточно мощное взрывное устройство. На такой плитке она должна оставить след в любом случае. Это та самая площадь под Верховной Радой. Именно здесь был митинг, который перерос в кровопролитную потасовку. Граната, предположительно, упала где-то здесь. Мы ищем, собственно, где взорвалась эта самая пресловутая граната. Нашли воронку. Значит, скорее всего, граната была. Кому же выгодны потасовки, кто стоит за их организацией и кто использует этот резонанс в своих целях. После взрыва министр внутренних дел не подбирал слов. Я в прямой обвиняю Олега Цигнибога и его партию Свобода. Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция. Цигнибог не привел протестующих под Верховную Раду. Вот привел бандитов, которые убивали и калечили наших солдат. Свободовцы действительно вели себя агрессивно, будто игрой на камеру хотели реанимировать свой низкий рейтинг накануне местных выборов. Непонятно, зачем было ввязываться сначала в словесные перепалки, а потом и в потасовки с простыми солдатами-срочниками. Столкновения быстро начали напоминать противостояние времен Майдана. Летели петарды и дымовые шашки с обеих сторон. На этом видео человек, похожий на заместителя министра внутренних дел, приказывает солдатам активнее давать митингующим ответку. Всего спустя несколько минут прилетела граната. Так считает следствие. Но что привело к трагедии? Там были группы доброподготовленных провокаторов, которые действовали очень слажно. Некоторые из них сейчас арестованы. Один из них бывший полковник милиции, второй провокатор, который участвовал в, в, в событиях, я еще помню, марта прошлого года в Донецке. Семен Семенченко заявляет. Он видел до двух десятков провокаторов и собирается идти со своими сведениями в прокуратуру эти люди давно участвуют в схемах по дисквитации добровольческого движения и по раскачиванию общества по вот таким провокациям это люди постоянно всплывают я думаю что их связи с, с отдельными работниками мвс из возможно фсб еще предстоит выяснить Мітинг свободовців був анонсірован зарані, і там точно було достатньо оперативних співробітників. Чому ж вони не сумели вичислити провокаторів і виконавців? І набагато раніше до самого масового заходу вживаються заходи приментивні, оперативні і технічні, які є таємні, які ніхто не має права розкривати. Але громадяни мають чітко бути впевненими і знати, що будь-яке масове зібрання його мають захищати. Всі спецслужби правоохоронні органи. Як і нас, гвардійців, це я стверджую абсолютно відповідально, мали захистити оперативною упереджувальною інформацією. Що планується? Що може бути вибухівка? Що для цього, хлопці, вам треба мати те-то те. На днях в інтерв'ю американським журналістам президент Порошенка обвінів в трагічних забиттях падрадий Росію. Стране-агрессору такой сценарий, конечно, выгоден. Знаете, мне это грустно, но после того, что я 16 лет как бы, пристально слежу за русской политикой, я должен сказать, что, увы, меня бы удивило, если тут не было бы руки Москвы. Москве, потому что ну, это почерк Путина. Ну о чем тут говорить? Это настолько ему выгодно настолько это именно я, может, в отдельном случае ошибаюсь, может, в этот раз не было руки Москвы, но это именно его почерк. Но это совсем не значит, что тот, кто бросал гранату, завербованный агент Кремля. Да нет, никто к нему не подходил не говорил, знаешь, на тебе 500 российских рублей за то, что ты бросишь гранату под Верховную Раду. Так никто не делает. Да. Уже на, если это были россияне, инициировали ее, что не исключено, то на втором лице от того, кто организовал это мероприятие, уже теряется след. Все это делается через цепочку людей. Бывший сотрудник военной разведки объясняет тонкости работы спецслужб. Например, россияне берут кого-то из руководителей организации, подвербованного, работают с ним через посредника, либо непосредственно. Он, соответственно, еще кому-то в организации, тот еще кому-то, и только тот уже накручивает исполнителя да, там, или подводит его к этой мысли. В любом случае, это происшествие в некой мере развязывает руки Кремлю. Ведь если вражеским спецслужбам удастся организовать теракт в нашей стране, то проще будет убедить Запад, мол, это они сами между собой воюют. И все поверят. Абсолютно я этого сильно боюсь. И это именно те методы, которыми Путин действует. Это в Грузии было. И всегда это очень опасно. И Плохо, что на Западе такие наивные, если тут такую версию выскажешь, там скажешь, ну, ну и конспиролог, ну, ну, ну что Люди ну, себя тут не могут представить испорченность и уровень злодей, злост, злостных способов этого режима. И как раз вчера СБУ задержала группу террористов, которые планировали теракт в столице. Правда, не все соглашаются с версией русского следа. Мол, одна граната – это не тот масштаб для Кремля. Москва не стала бы э, заниматься такими, такими, такими провокациями. Зачем? Когда можно, это, если бы была какая-то провокация Москвы, это было бы куда серьезнее, конечно. Голосование за децентрализацию с так называемым особым статусом Донбасса стало черным днем в украинском календаре действительно ли найдут и накажут виновных, или будут искать стрелочников, чтобы замять дело. Назначат виноватых. Я думаю, что передернет, скажем так, материалы следствия. Вне зависимости от реальной степени вины, будут назначены виноваты, они будут осуждены. Попытаются использовать эту ситуацию для разгрома националистического движения, националистической оппозиции в Украине. За все отвечает влада, за то, чтобы провести сейчас неупереджене расследование. Раз. Друге прозоро провести представити результати. Два і відповідальність мають понести ті, в тому числі політичні корупціонери в парламенті, які всупереч здоровому глузду організували в парламенті, в тому числі з незрозуміле голосування. Зараз в СІЗО знаходиться 16 задержаних за і участь в безпорядках. Головний понезрівайний ігор Гуменюк теж на два місяці загрімев в ізолятор. В этой истории пока больше вопросов, нежели ответов. Власть вместо того, чтобы взять на себя ответственность, по привычке ищет крайнего. И как бы не понимает, что кугуары на улицах Киева не уменьшат трафик нелегального оружия из зоны АТО. И это даже не демонстрация силы, а скорее это вызывает недоумение в глазах собственного народа. Особенно, когда на фронте наши воины ездят не в броневиках, а на Богданах. И, наконец, поймет ли власть, что нельзя менять Конституцию без обсуждения с народом, который, собственно, их и выбрал?